Всем привет, я не Стас Давыдов, но я круче, я Денис Орлов. Стоп, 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 я останавливаю ваши шарные мыслишки. Я не какой-нибудь там самолюбленный придурок, я всего лишь хиппи, который выступает за легализацию марихуаны и тащится от поняшек. Йоу, чуваки, мира во всем мире. И сегодня у нас блог, а тема этого блога будет шампуни. И вы спросите, что? А то, просто один раз сижу такой, смотрю себе телека, там реклама. Такая. Это шампунь круче всех. Три в одном. Это шампунь, гель, пена для бритья, клей, скраб, колбаса. Что? Три в одном? Да как это возможно вообще? У меня такое ощущение один раз бывает, то что вся шампунь это просто одинаковая мыльная вода, ее разливают и пишут там всякие хрени вот такие вот. Я просто не знаю, что еще на это ответить. Вы, вы, вы сами посудите. Три в одном. Ну вот как это возможно? Как это может быть? Это либо что-то одно. Я думаю, что это простая мыльная вода. Не знаю, короче, пишите свои варианты в комментариях. Всем спасибо, всем пока. С вами был я, Денис Орлов. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Еще за этот крутой фон. Всем спасибо. Всем пока. Стойте, стойте. Я еще вам забыл сказать. Поддержите отече отечественного производителя. Покупайте шампунь Дракоша. Он действительно лучший. Теперь все.